И вдруг она понимает, что лестницу ветром шатает. Олеся, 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 есть крыши кричат, но она не встает. Hello, people! Ну, а? Обалдели, как мы свое выступление сразу-то с песни начали. Так что греха таить, я сам обалдел. Ты, дубина усатая. Это что за песня извержения? Чего вы меня ругаете? Спел веселую песню на веселом мероприятии. Я не ругаюсь, просто предупреждать надо. Хорошо. И тут... Пою! Я очень-очень медленно начну раздеваться. И только через час тебе 18. Да, друзья, вы только по Егорычу обо всем Армавире строго не судите. У нас очень хороший город, да. У нас же, кстати, это универсиада должна была проводиться. Да? Серьезно? У нас даже люди на субботник вышли. Это памятник Пушкина от голубиных дел отмывать. Пару раз губкой по голове прошлись, а это памятник Ленину оказался, да. Не, ну с другой стороны, хоть картинка совпала, да? А то никто не понимал, почему площадь Ленина называется, а памятник Пушкину стоит. Олег, знаете, какие у нас добрые, хорошие? Да ты что, да? Да что там говорить, у нас и почва хорошая. Вот так выходишь утром во двор, палку воткнул, на следующий день выходишь, дерево растет. Да, палка как стояла, так и стоит. Никто не тронул, потому что люди добрые, хорошие. Это Тимофей, вы на него внимания не обращайте, он у нас немножко дурачок, да. Вот, он же тоже спортом занимается. Прыжки в воду с трамплина, да? Представляете, на мост залез и вниз головой прыгнул. А там же дамба, так он маневр. Да, там коряга, он маневр, а там мель. Он маневр и прям в дамбу. Вот. Да. Лёх, я решил в этом году буду в СВУ поступать. Угу. Ты еще скажешь, что она бесплатная. Это пока она бесплатная. Деньги появятся, она платная переведет. Да без Тимофея, что ты несёшь постоянно, а? Вот он. А, Алексей? Как вам мой новый танец? Ой, Егорыч, я тебя умоляю, у тебя что танец, что мизинцем об кровать ударится. Одни и те же движения. Вообще-то это модный флешмоб из интернета. Ой, прекрати, где ты, а где мода? Тебя мать до сих пор на кухне стрижет. Я бы попросил. Попроси, конечно, себя нормально стричь.